У меня винный кабинет, Ага. а здесь Что это за бочонок такой крутой? это бочоночек с моим виски бурбон. Виски. Да. Это не то, которое ты сам там делал, Да, самогон? то, которое я сам делал. Я понял. В бочоночке и очень даже ничего. Я не знаю, или кому-то будет интересно это. Ну давай посмотрим. Люди же многие наблюдали, как ты строил этот дом. Ну да, теперь видно результат. Точно? Все уже обжито. Надо. Ну, мне еще работать и работать, делать ландскейп, делать забор, обустраивать все. Это лет понятно, но внутри дома это вот лет на 5. все выглядит уже таким обжитым, знаешь, как бы. Ну да, мы Все живем уже обустроенным. здесь. Мы живем уже здесь скоро полгода, как. Так что. Видео нету пока. О, есть видео. Вот и видео. Пошло. Да. Вот и видео. Так, а что тут нового в этом скайпе, интересно? Начну. Вот это мой офис. Отсюда я веду свои репортажи. Здесь я и работаю. Сейчас я сделаю. Ты видишь, да? Да, я вижу, я записываю OBS студии, а где тут запись в скайпе, интересно? Да, и там где-то есть. Не, была, что-то экран по-другому выглядит, давно в скайп я не входил. Да. Окей. Вот она. Да. Нашел. Вот. Так. Ты пишешь, видишь картинку меня или ты видишь... Тебя вижу, тебя. Меня. На тебя направлена камера. О, теперь вижу. Вижу, вот да. это мой офис. Да? Угу. Вот здесь я сижу и делаю свои все репортажи, все эти дела. Вот такая вот комнатка у меня. Ага. Вот такая вот. Так, идем дальше. Здесь это на втором этаже. Да. Да. Здесь точно такая же комната. Вот мой сын сейчас живет с нами. Точно такая же комната. Вот на втором этаже. Вот здесь вот такая называется нук, да, как бы место, ну, для отдыха, для чего угодно, и выход на балкон. Ну, балкон сейчас я включу свет. Ну, сейчас так у нас зима, так что здесь грязно немножко, потому что дождь идет, все это. Но это балкон, и сейчас темно. Там вот в том направлении у меня океан. Понял. Вот. С балкона его видно, я помню. Ну, немножко, не так уж, чтобы очень сильно, но видно. Вот. Вот это такое место. Дальше вот отсюда вид идет на ну, как его, great room или living room, или family room, все вместе, как бы считается здесь. Вот телевизор вот там в углу, вот там находится, вот видите, да? Да. Камин, вот диваны и лестница. Вот я спускаюсь. Вот это в принципе, и вот туалет. Туалет. На втором этаже, да? На втором этаже, вот здесь, вот это, как обычно, очень так, обычно все. Ясно. Дальше, если мы спускаемся, вот эта лестница, которая стоила мне кучу денег, времени и здоровья, и нервов. Вот, но
Я думаю, это стоило того, потому А, что а нервы такой почему? лестницы нигде нет больше. Почему это стоило много нервов, я не могу понять. Да. А? Почему стоило много нервов? Деньги я понимаю. А Нервов, вот потому нервы. что все стоит нервов. Ага. Вот. Вот так это видно отсюда. То, что там Да. на втором этаже, да? Ага. Так это все видно. Слушай, все обжито, да, обставлено, и мебель, и Да. все. Ну да. Слушай, я помню, еще яма была какая-то, это все начиналось с какой-то ямы в земле. Но всегда вся жизнь начинается с какой-то ямы. Понимаешь? Да. Вот это вот моя Гитара. гитара. Там микрофон я видел, да, стоит? Вот микрофон стоит, да. Ага. Вот Красота. камин. Рождество. Сейчас. Дух Рождества. О, да. Вот. Сейчас на улице-то где-то 7 градусов, да, или 6 градусов. Огромные потолки. Да, салон Вот. это отлично. Отлично салон. Теперь кухня. Кухня и dining room. Вау. Вот Красота, сейчас слушай. Такой стол ну, я извиняюсь, роскошный. кухня не убранная, но не предупреждали, так что вот это вот у меня винный кабинет, Ага. а здесь Что это за бочонок такой крутой? это бочоночек с моим виски бурбон. Виски. Да, Это не то, которое ты сам там делал, да, самогон? то, которое я сам делал. Я понял. В бочоночке и очень даже ничего. Вот. Вот это кухня. Вот это моя супруга сделала свежий хлеб. Сейчас я его... О, не получился. Что-то он не получился. Ну ладно. О, что-то он... Этот раз он получился что-то в 2 раза меньше. Только что спеченный хлеб. Понял. Вот. А вот это ну, как я говорю, dining room, а это кухня. Это всё, стол, который там был, я так понял, его еще и раздвигающийся он, да? Там много Да. людей можно при желании Да, посадить. Да, можно. Он Ага. раздвигается еще приблизительно на 1/3. Секунду, а это он из стекла какого-то, да? Или что это у него за Нет, материал? это камень. Это камень, я понял. Это Просто камень. он отражает что-то сверху, я понял, я подумал стекло. Да. Сейчас. Это вот камень такой. Угу. Интересно. Мрамор. И вот это камень, это черный мрамор. Нет, это не мрамор. Это гранит такой. И это черный гранит. Ага. И вот это гранит. Полностью. Понял. Все здесь такой, значит... Секунду, я 2 копейки вставлю. Я же пару лет назад въехал в эту квартиру и новую. Ты видел видео, и у меня была кухня от Каблана. Ага. Так вот я поменял кухню, и вот сегодня только закончил ее установку. Сделал там видео, как это все разобралось, а потом собралось, выложил у себя на запасном канале. Так что у меня тоже новая кухня. Ты сам устанавливал кухню, Нет, да? нет, я купил кухню в Икее, и мастер из Икеи ее установил. Но здесь нет, здесь делается не так. Кухня здесь часть дома, и я ее заказывал, и она делалась на заказ, и приезжали, устанавливали. Ну, я вижу, да. Эта кухня очень-очень, ну, будем так говорить, после лестницы кухня стоит дороже всего. Да, я понял, у меня попроще, конечно, но все равно, знаешь, после этой каблановской кухни, которая была всего ничего, мы чувствуем себя счастливыми людьми с новой кухней.
Да. Вот это на кухне так называемая pantry, да? Там, Видишь, вот там это какие-то продукты хранятся, да, в этой да, комнатке? да, здесь я могу выжить О, долго. круто. Тут можно жить и жить. Отлично. Вот. Это очень удобно иметь такую, значит, кухню. Холодильник здесь. А дальше... Что там на картине у тебя нарисовано? Там картина висит на стене. Что там такое за... А, водопад какой-то. Да, водопад, да. Понял. Водопад. Красота. Он подогревается огнем снизу, чтобы тепленький был. Ага. Вот так, да. Отлично. Опять сверху видно как. Значит, здесь у меня офис. В этом месте. Это офис. Понял. То есть наверху там это был твой кабинет, а здесь что-то Да. такое здесь, общее. здесь супруги кабинет. Понял. Игральная комната, кабинет, все что угодно. Вот это так. И арочное такое окно. Ага. Большое. И Вау. такая Дверь дверь. отличная, да? Смотри, это стекло какое. Да. Красота. Вот это входная дверь. Сейчас я... Входная. Входная дверь на улицу. Это же надо. Слушай, это все стекло, это прочное, да? Если там какой-то ветер, Да, оно его не выдавит никак. Оно армировано. Вот то, что ты видишь, это iron rod, это металлическая решетка. Там же рядом с океаном иногда бывают ветры, я так понимаю. Ну, мы, кстати, здесь, этот дом защищен. Он защищен стеной деревьев. Ага. Вот. Теперь, если мы пойдем вот сюда, это так называемая mudroom. Mudroom, здесь сушильная, стиральная машина, умывальник, раковина. Вот. Тут кошачий этот литр. И выход в гараж. Понял. Вот выход в гараж. А там две машины. Ну да. Выход Красота. в гараж. Так. Все Это удобно. то, что это часть первого этажа. Вот. Дом небольшой, он всего где-то 200 квадратных метров. 200 квадратных метров, это да. 2 этажа, 200 квадратных метров, да? Ну да. Значит, первый этаж где-то в районе 100 метров по площади. Но больше. Больше 100. Получается, еще гараж. 1,5 этажа. У меня получается 1,5 этажа, или, допустим, даже 1/4. Он Ага. так говорит. То есть первый больше по площади намного. Да, 1,3. Но если square foot, это 22 сотни square foot. Вот. Вот это, если ты видишь, это датчик теплового насоса. Он показывает сейчас, какая температура в доме, какая температура на улице. А каким топливом дома отопляется? Электричество. То есть у тебя нету какого-то котла там, я не знаю, или что? Нет, тепловой насос для этого. А генератор у тебя стоит на запасе, да? Ну да, электрический. Генератор есть на запасе. Ясно. Но я сейчас расскажу. Вот это вот маленький туалет для тех, кому по-быстрому, или гостей, чтобы по дому не бегать. Так, здесь туалет. Он маленький совсем. Угу. Так? Теперь под лестницей вот здесь, если опять же, если помнишь, вот видишь лестницы, да, вот вход на лестницу. Вход на лестницу и на второй этаж, и пошли.
туда. Так вот, это под лестницей. Здесь комната наказаний. Знаешь, кого-то запереть, если кто-то себя плохо ведет. Ну, Химия тут какая-то по полкам химия расставлена. и всякие, ну, storage, да? Понял. Склад такой Да. маленький. Да, да. Вот. А это мастер-бедрум, спальня. На первом этаже спальня. Вот. Спать без компьютера совсем нельзя. Так что тут. И вот такая спальня. Вау. Красота, слушай, и люстра классная. Красивая. Да. А там из спальни выходит куда? Еще там один какой-то туалет или что там дверь идет из спальни? Сейчас. Или душ там? Я там по такое? очереди пройду. Вот эту дверь, если ты видишь, да? Да, да. Это так называемый walk-in closet. Это шкаф, ну, как бы, где хранится, в который ты можешь заходить. Комната, Угу. которая висит Одежда. одежда. Понял. Ты туда заходишь. Вот. И тут все, что надо. Сила. Да. Вот. Дальше. Если мы идем сюда, вот тут называют так называемый инсют. Это ванная. Это hot-tub, ну, джакузи. Понял. Вот она. Обязательно окно на улицу уже, чтобы если принимаешь ванную, чтобы всем было видно. Вот, так, иначе нельзя. Но окно такое сделано frosted, то ничего не видно. Да. Подробностей никто не увидит. Ну да. Это... А это такой же камень, как в кухне, или это что-то другое Да, уже? такой камень, как в кухне, он по всему дому, одинаковый камень. Ага. С одного... И это все под заказ сделали, вот эти вот все... Да. Да. Слушай, а? Фантастика, это ж сколько денег с тебя они взяли. Я тебе скажу... Лучше не вспоминать. Лучше не вспоминать, потому что становится больно и печально. Вот. И еще, значит, один туалет. Угу. Здесь. И душ. О, отлично. Красота. Это уже тут со стеклянной дверью душ. со стеклянной дверью, да. Все удобно. Да, стеклянную дверь берешь, открываешь, сюда заходишь, стеклянную. Вот. Ну, уже если делать, так делать правильно. Вот. Согласен. Это туалет и ванная, которая к спальне относится, к мастер-бедрум. И из мастер-бедрум выход на веранду. Ага. Я так и подумал, что там какой-то типа балкон. Вот. Это, я сейчас вышел на веранду. Она под крышей, если ты видишь. Да. Крыша. Я сейчас нахожусь на улице. Вот здесь у меня запасены дрова. Для камина. Для камина, да. Слушай, а во дворе я видел еще у тебя там без конца работы, да? То есть двор еще только вот в таком процессе. Да, еще начать и кончить. Очень Понял. много работы. Вот. Это вот такая веранда здесь. И так оно выглядит. Вот эти шторы все Инга сделала. Она сама их сшила. Вау. Вот. Что, покупали материалы, сами делали шторы? Да. Это ж Да. надо. И А в зале, которые эти большие шторы висят, это то же самое. То же самое. То же самое. Это она делала, и я вешал их. Угу. Надо было летать туда наверх, чтобы
Так это какую же лестницу надо, я не понимаю, чтобы Ну, туда есть добраться. лестница. Есть большие лестницы, есть. Понял. Да. Вот. И в кухне, вот выход из кухни, здесь есть тоже аналогичная веранда. Угу. Я выхожу на нее. Тут барбекю стоит. Тоже скрытая, потому что если идет дождь, на меня ничего не каплет. А это барбекю, оно на чем там работает? На каком-то... На пропане. На пропане. На газе, понял. Да, на пропане, на газу, Газ. да. Вот. И что еще? Когда входишь в дом, то у меня тоже веранда с другой стороны дома. Это центральный вход. Центральный вход, да. Но у меня еще здесь не оборудовано, только начал делать вот, вот это. Заходишь в дом, ступеньки еще не сделаны. И вот таким вот образом. И дом обложен камнем. Таким вот образом. И вот так выглядит дверь входная. Красота. Да. А вот эта дверь в гараж. Ну, в гараже мы уже были. Да. Да, но это другая дверь. Ну да, но мы с другой верандой. стороны заходили. Да. Но мы заходили с той же стороны, но внутри дома. А эта дверь уже с веранды, чтобы если не хочешь в дом идти, а захочешь с гаража в веранду, у тебя есть дверь. Вот. И вот такие вот дела здесь. Вон, темно как. Угу. Выключил свет на веранде. Вот это вот и весь дом. Скажи, а вот на кухне у тебя там какая плита? Газовая или электрическая? Электрическая. Угу. Плита электрическая. Понял. Здесь газа нет. Ну как, ты сказал, Вообще... на пропане там этот у тебя, на котором На ты жаришь шашлыки. Так, на баллоне. Баллон. Понял. Да. Вот, поэтому тут все как бы и отопление, камин должен на дровах. Ну, смотри, электричество будет или нет, тепло у меня будет всегда, потому что дров много. Угу. И он камин разжегся так, что надо его немножко меньше сделать. Вот такие вот дела. Слушай, спасибо за экскурсию. Давай я из этого сделаю видео и выставлю там на главном канале USB. А то там редко что-то выставляют. Там, кстати, на каком-то этапе они просили чат-рулетку туда не выставлять. Я видел, ты там пару видео положил из чат-рулетки. Я думаю, это как раз вот видео про твой дом на главном канале USB будет интересно. А я не знаю, или кому-то будет интересно это. Ну давай посмотрим. Люди же многие наблюдали, как ты строил этот дом. Ну да, теперь видно результат. Точно. Все уже обжито. Надо. Ну, мне еще работать и работать, делать ландскейп, делать забор, обустраивать все. Это понятно, но внутри дома вот все выглядит уже таким обжитым, знаешь, как бы. Ну да, мы живем уже здесь. Мы живем уже здесь скоро полгода, как. Так что, но выглядит. Хорошо. Вот. Так я тогда запись выключаю, и можно с тобой 5 минут поговорить, у меня там идеи есть. Хорошо, сейчас я. Так. Тогда можешь перезвонить мне на... Окей, сейчас я запись выключу и отключаюсь, да? Пока. Да, отключайся. Все, вот, вы видели дом доктора Фауста. И сейчас мы с ним побеседуем на темы нашей деятельности блогера.